Здравствуйте, зрители моего канала! Сегодня я хочу рассказать вам, как можно готовить йогурт в домашних условиях. Для этого я буду использовать парное молоко. Вот я его только что подоила. Молоко у меня козье. Можно использовать и коровье. Если у вас молоко не свежее, то лучше его довести до кипения, но не закипятить, а затем остудить до нужной температуры. Итак, сейчас я процежу молоко в 3-литровую банку и затем вам покажу, как нужно готовить йогурт. Так, я процедила молоко. У меня не полная 3-литровая банка, но полную 3-литровую банку нам и не надо. Для приготовления йогурта я использую закваску. Закваску я готовлю свою. Здесь тот же самый йогурт, что я произвожу, просто я откладываю в баночку, чтобы делать следующую порцию йогурта. Можно же использовать и покупной йогурт натуральный, например, Данон или Активия, и также заводить на нем йогурт. Итак, я открываю. Это нужно вылить в теплое молоко. Можно даже туда отлить. В этой же баночке потом я и приготовлю опять закваску. Так. Теперь необходимо все тщательно перемешать. Итак, вот я закваску с молоком перемешала. Теперь это нужно разлить по чистым баночкам. В моем случае я готовлю в литровую банку. Так как мы очень любим йогурт, тем более свой, домашний, натуральный. Разливаю примерно одинаковое количество. Полный наливать не надо. Оставляем место потом, чтобы засыпать сахар, когда уже будет готово, и фрукты, которые вы желаете. Также наливаете в баночку для закваски на следующую порцию йогурта. И для приготовления йогурта мы будем использовать инкубатор. Есть и другие способы приготовления домашнего йогурта. Это в йогуртнице, можно на отопительном котле, но я использую сейчас инкубатор именно потому, что у меня большая порция йогурта, и как раз там места для этой порции хватит. Инкубатор я уже включила, он у меня чистый и продезинфицированный. Устанавливаю температуру на 40 градусов. Я готовлю на 40, может кто-то готовит при другой температуре. У меня хорошо получается и при 40. Так, и составляем банки с будущим йогуртом. Это должно готовиться в течение 10 часов, но в своем случае я оставляю до утра. Настало утро. Вот наш йогурт. Теперь его нужно достать, охладиться в холодильнике 2 часа. И можно добавлять необходимые ингредиенты. Сейчас мы его ставим в холодильник.
Так, вот наш йогурт уже остыл, стал густым. Кто-то предпочитает его употреблять в натуральном виде, без сахара и без фруктов. Мы больше любим, когда он сладкий и фруктовый. На литровую банку я ложу 3 ложки сахара. Тщательно это надо перемешать. Вот именно поэтому я и не досыпаю до конца банки, не доливаю, вернее, смесь для йогурта. Очень густой. Так, добавляем фрукты. Мы готовим часто с бананом, с персиками, с яблоком пробовали, с грушами. Любое, все, что вы любите употреблять, на ваш вкус. Так. Так, сейчас мы попробуем его налить. Вот такой вот густой, очень вкусный и очень полезный йогурт.